Вот, казалось бы, бампер вроде нормально, но с нюансами. Вот человек наехал на какую-то шляпу, тут у него лопнул бампер, вот здесь нужно паять, тут губу нижнюю нужно будет паять, мы ее сняли. В принципе, в целом он типа так чуть-чуть в сколах. Вот тут посеченный. Что, покраска такого бампера, это с аудюхи, 200 баксов. Ну и снять, поставить отдельно мы считаем. Тоже закину результат, как сделаем. В принципе, тут по пайке немного. А, тут еще ухо где-то отломано. Было вот это вот ухо отломано. Тут вроде нормально. Да, здесь нормально. И нужно будет что-то с этой сеткой сделать, поменять, либо что-то придумать, потому что за это покупать новый бампер нету смысла.